Всем привет! Ну вот, наконец я снимаю обзор на эту замечательную колонку. Долгожданный обзор, были предварительные прослушивания и дома, и на улице с разными композициями. И эта колоночка, так, начнем. Марка ее FreeSound Boombox 250 UB2. Вот, эта колоночка сделана в пластмассовом корпусе. Вот, довольно толстый корпус. Высокая она, больше метра высотой. Имеет на борту 2,15 15-дюймовых динамика и компрессионный высокочастотник. Так, где-то у меня такая вот книжечка. Вот такая книжечка имеется на нее с инструкцией, с характеристиками. Вот есть такая же похожая колонка поменьше. Вот. Только она называется FreeSound Boombox 15UB. UB2 это уже приставка, то есть это уже новая версия. Получается, что если взять либо вот такую маленькую, либо такую же большую колонку, и их можно соединить по беспроводу, по функции ТВС. Вот. Колонка очень громкая, уже протестировал ее и на улице, и дома, и с сабвуфером, связки с микшером. И одну я ее слушал. Вот. И слушал ее в связке еще с одной колонкой. Только та она у меня была голова. Вот. Здесь я еще пока от нее взять сигнал не могу. У меня просто еще провода нет. То есть я ее купил. Вот этот проводок. Вот такой вот. Это можно будет подключать уже непосредственно от нее сабвуфер. Вот сейчас у меня подключено от микшера на сабвуфер по сквозному каналу тюльпаны, по тюльпанам, и на тюльпаны уже сама колонка. Вот, а я хочу, чтобы можно было слушать ее без микшера, то есть от нее запитывать сабвуфер. Но это надо будет припаять, сделать провод, шнур такой. Вот, но это потом. Еще я буду тестировать ее и не раз. Вот. Так, колонка имеет ручки сверху. Она на колесиках, можно ее катать. Колесики на резиновой подошве. Вот. Далее две ручки по бокам. Ручки, конечно, вот боковые ручки я бы перевернул бы. То есть не чтобы вот так, а чтобы вот так ее брать. Не особо удобно. Получается, ты ее как бы берешь. Если спереди берешь, то упираешься ее тащить. То есть, если за эти ручки брать, то ее только если боком нести. Вот. Но она очень тяжелая, весит почти 20 килограмм. Вот. Поэтому, если за обе ручки берешь, неудобно. То есть ручку я бы перевернул. Это вопрос к производителям. Так, а вот эта ручка верхняя, она удобная, конечно. Катать ее классно. И она на колесики на резиновых подошвах. Они катятся мягко. Вот здесь что и мы имеем. Вход под шнур, включение-выключение колонки, массивный радиатор, усилитель класса B, скорее всего на трензюках. Так, здесь у нас находится плеер, здесь USB, карта памяти, радио, Bluetooth и еще что тут AUX нет, да, здесь и все управление. Вот. FM радио ловит хорошо, кстати, пробовал. Оно сейчас, кстати. Радио очень хорошо ловит радио. Вот, далее, что здесь у нас есть? Вход под микрофон. XLR, джек большой. Регулировка микрофона. Зависит от регулировки мастер микрофон. И зависит, он же еще зависит от высоких и низких частот общих. Вот. Далее громкость входного канала, то есть либо тюльпаны, либо линейный вход. Громкость MP3 плеера, то есть независимо, что там будет Bluetooth, радио включено, либо карта. Вот. Это общая громкость мастер, вот. Высокие и низкие частоты. И выход
выход на дополнительно такую же либо колонку, либо сабвуфер. Ну, то есть, вот. И также кнопка включения, выключения. То есть можно лево-право, либо в мон. Лево-право, да, моно. Либо оно будет одна, колонка будет играть в режиме стерео. Не знаю, в общем, это как это будет. Это еще разберемся, еще почитаем. Так, ладненько. Вот так выглядит она сзади. Вот. Колонка. Что по поводу звука? Звук у нее довольно мощный. Она громкая. Если сравнивать ее с колонкой EL515, которая у меня была в предыдущих обзорах, вы видели ее, наверное. Вот. С одним 15-м динамиком. Эта колонка и громче. Она ее затмевает, затухает, то есть ее становится почти не слышно, ту колонку. То есть два больших динамика и компрессионник. Настоящий компрессионник здесь стоит. Вот. И довольно качественный, кстати, высокие частоты. Если в отличие от тех портативных, у них высокие частоты у многих не очень. Они немного подсвистывают такие. Ну, видно дешевизна динамиков. Вот. Но это не суть, там можно отрегулировать. Вот. Но звук здесь качественный. Она играет качественно. Низа у нее низкие частоты тоже есть. Бас у нее хороший. Вот, сейчас я покажу. Вот, у меня бас выставлен вот так. Вот, бас выставлен. То есть высокий у меня в 0. Бас чуть-чуть прибавленный. Есть запас, можно прибавить еще до конца. Но он начинает очень сильно басить, колонка. И немного начинает как бы это, как вам сказать, такое бубнение начинается. То есть нужно прибрать. Вот в таком положении, вот. Самое оно, прям вот четко все. Вот, басок. Ну, бас, конечно, это не сабвуфер. Но и без саба может она хорошо так. Вот. Не знаю, как передает камера, то есть мой телефон, камера моего телефона. Я слишком отвыкла, я слишком свободна, я стала спокойна, отдавливаю слово, когда вдруг решила ты крылатым стать снова. Убери руки с моего пульса, я уже... То есть басок у этой колонки есть. Вот, не знаю, телефон плохо передает бас, скорее всего. Потом еще как там через YouTube оно выйдет, и неизвестно. Но вживую бас у этой колонки есть. То есть эта колонка, а если две такие колонки, они могут без сабвуфера отработать. На небольшой зал, прямо в легкую. И она и одна может большой зал озвучить, она достаточно громкая. То есть классно. Даже от нее чувствуешь звук, чувствуешь звуковое давление. То есть это говорит о том, что она реально выдает 250 ватт. Это не шутки. То есть колонки, которые играют громко, но ты рядом с ней, когда стоишь, ты не чувствуешь ее. То есть это звуковые волны, когда пробивает именно в грудь. Эта колонка может. Не сильно, не как сабвуфер, но она дает этот эффект. Вот, то есть вот эта фаза инвентор, здесь 4 штуки, еще 2 внизу. Здесь воздух гуляет довольно так неплохо. Вот. Единственный минус, о чем я уже говорил продавцу, что когда начинаешь наваливать звук и прибавляешь бас, ну какую-нибудь басовую музыку, там естественно, да, вот тут лампочка клип есть. Вот, до ее моргания доводишь, и здесь получается очень сильный флекс, да, динамиков. И начинает маленькая панель чуть-чуть. Где-то там воздух пропускает чуть-чуть. Такой где-то вот какое-то фырканье такое. То есть это единственный минус. Но в принципе, если не наваливать, а в принципе для работы хватит и вот такого звука, ну то есть громкости. Не доводя даже до клипа, это вполне достаточно. Больше не надо, это уже громко. Вот. Это уж если там до фанатизма доходить, то да. До клипа там обязательно до моргания, то да. Ну даже не надо доводить, где-то процентов 70 громкости вполне достаточно. Я на улице ее включал,
не на полную. На 70% звука я выставлял ее. Вот. То есть там до клипа еще было далеко. Вот. И этого было достаточно. Я выходил на улицу, туда за ворота. Ну, видео, кто предыдущие видел, там я уходил далеко. И там она реально так громко рубит. Так что это вполне. Вот. Сейчас я продемонстрирую, как она работает у меня от микшера вместе с сабом. Ну вот, сабом. Звук далеко не на полный, далеко. То есть по микшеру видно. То есть эта колонка, она с этим сабвуфером, он для нее слаб. Во-первых, у него и питание слабовато. Я еще вот, кстати, вот обзор будет на питание. Ждите, скоро я буду менять. Купил блок на него. Вот, буду менять питание. Потому что он отрубается. Его громче делаешь, он отрубается. Да и он и сам как бы слабоват. Вот тот 15-й магнат сабвуфер у меня, вот он с ней сработаться должен. Должен будет. Но этот не сразу, он срабатывает с другими колонками, те, которые поменьше, но с этой колонкой она очень громкая. Вот. Очень громкая, и поэтому, да, чувствуется бас, слышится все, и по ногам бьет, потому что рабочий динамик направленный, двенашка там направлена вниз, в пол, а это всего лишь пассивный излучатель. Вот. Он бьет в пол, да, его как бы ощущаешь, звук есть, добавляет здорово низкие частоты, но это не сработает. Ну, когда, может, питание поменяю, оно будет и лучше. Но магнат, он с ней сработает. Я еще, правда, не испытывал, не пробовал, но еще будем тестировать много. Вот. Вот такой получился обзор на эту колонку. Она мне очень понравилась. Вот, кстати, Dexpo колонка, что у меня была Dexpo, я ее продал, добавил денег и приобрел вот такую. Эта колонка считается уже профессиональная, она без аккумулятора, чисто 220. Вот такая вот интересная. Ну вот такой вот обзор. В комментариях пишите, что, как, какие впечатления у вас о ней. Еще расскажу, еще буду тестировать и с другим сабвуфером протестирую. Но у меня в планах к этому сабвуферу надо поменять питание, потому что его не хватает. У него там сейчас стоит 12 вольт, по-моему 12 ампер или 12,5 ампер. Я взял уже блок питания на 15 вольт, 20 ампер. Я уже пробовал, подключал его, этот блок питания. Сабвуфер работает четко, громко, и уже не отключается. То есть из него можно уже высосать все, что есть. Ну, всем пока.